Здравствуйте, уважаемые раки! Рада вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему «Что случится скоро?». Напоминаю, что расклад общего характера для каждого может прорезонировать абсолютно по-своему. Все зависит от того, в какой жизненной ситуации вы находитесь. Сначала я выкладывать буду расклад, а потом считывать для вас информацию. Дело в том, что сегодня будет у меня две колоды, основная и дополнительная. Итак, смотрим. На дороге, что у вас? На пороге. Стучит. Гремит, дверь открывает, и что на порог ступает? Ну что ж, все, основные карты я выложила, будут дополнительные, давайте посмотрим. На порог ступает, что у вас практически вот-вот свершится, это 2-3 дня. Семерка жезлов – это знак того, что вы будете, конечно, сопротивляться. Есть люди, которые могут какие-то слухи распускать про вас, но у вас будут с вашей стороны обязательно смелые действия. Вы покажете свой напор, лидерские какие-то черты характера, проявите, знаете, силу противостояния. Вы будете отстаивать то, что вы достигли когда-то. Будут люди, которые могут как-то посягать на ваше место, пространство, и вам расслабляться точно рано. То есть активно отстаивайте свои завоевания, свои позиции, твердо стоите на своих убеждениях, не ищите компромиссов. То есть здесь шансы на победу у вас, у кого-то высоки, но у тех, у кого не будет достижений, на это может повлиять либо ваша какая-то обида, либо внешние какие-то обстоятельства, да, либо ваша нерешительность. Но отступать и сдаваться вам точно не нужно, потому что на вашей стороне есть какие-то преимущества, вы должны их использовать. Если это в отношениях борьба, вам нужно мобилизоваться, да, быть более решительным. Если по работе, то здесь, конечно, конкуренция какая-то, желание продвинуться вперед, может быть, наводить свои порядки, которые могут другим совершенно не нравиться. Либо участие в соревнованиях, или, например, защищать свою точку зрения во время публичных каких-то дебатов. Давайте посмотрим, с кем и с чем у вас как раз и может это быть связано. Ваша наблюдательная позиция, это ваша сноровка. Еще одна семерка. То есть семерки — это неоднозначность ситуации, там, где не ясно что-то, да, и, конечно, конкуренты, недоброжелатели, которые какие-то слухи чинят на самом деле. Здесь нужно вам избежать каких-то трений, найти обходные пути и сделать тихо свои дела. И взять из ситуации только сугубо свое. Будьте осторожны. Если в личных отношениях, здесь может быть вплоть даже до измены. Какие-то подозрения, беспокойство на этой почве. Давайте посмотрим теперь дальше. Дверь открывает какое событие. То есть почти свершилось. Что произойдет в течение ближайшей недели, начиная с сегодняшнего дня. У нас старший аркан здесь император, то есть взаимодействие с неким человеком. Это может быть близкий кровный человек, для кого-то это любимый мужчина, для кого-то это друг, может быть, человек близкий по духу, или какое-то ответственное официальное лицо, с которым вы будете решать какие-то ситуации. Скорее всего, вам потребуется мнение авторитетной личности. То есть вы можете обратиться в разные инстанции, в органы власти, в какие-то госструктуры и так далее. Потому что здесь человек уполномоченный законом, который создает правопорядок и прочее. Давайте посмотрим, что вас связывает. Какая-то трансформация личная. То есть, да, человек будет вам помогать пройти через какую-то кардинальную перемену, через какие-то преобразования. Либо в личных отношениях с неким человеком у вас будут перемены в отношениях. Ваши отношения не могут оставаться прежними, они претерпят действительно какое-то изменение.
Так или иначе, эта перемена по карте смерти, она связана конкретно с мужчиной. Карта смерти, она редко указывает на какие-то печальные, трагические события, хотя я этого тоже не исключаю. Вот, что-то может неприятное произойти, может быть тяжелая болезнь какая-то старшего члена семьи, еще что-то такое, или даже военный человек, что-то, какие-то травмы. Но это только, знаете, редкое что-то, да. Здесь именно вот некий мужчина может повлиять на то, что вы будете и внутренне, и внешне меняться. То есть у вас может, ну, все в жизни действительно измениться, вплоть до окружения, до работы и вообще ваших контактов с другими. Либо этот человек, вот ваш покровитель, будет вам помогать справляться с какими-то действительно ситуациями, к которым вы еще не подготовлены, можно так сказать. Но это те ситуации, которые медленно, но верно уже шли к завершению. То, что себя изжило, оно будет уходить. Давайте посмотрим гремит, то есть совсем близко, через 2 недели, что у вас случится. 4 кубков – это карта скуки, тоски, апатии. Здесь может быть даже усталость после какого-то веселья или, например, там даже вот переедание элементарно. Усталость, пониженный тонус у вас может быть. То есть ситуация ухода в себя, ограниченные контакты, поиск смысла какого-то в какой-то ситуации. Может быть, действительно у кого-то отношения с кем-то не оправдались, у вас будет угнетенное, подавленное состояние. Постарайтесь не впадать в мрачные мысли и эмоции. Этого не нужно делать. Не упускайте шансы, потому что предложения, приглашения будут в вашу сторону. Ваша задача не отказываться от этих контактов, потому что люди, которые позитивно настроены, они смогут вас вывести вот из такого состояния, зарядить вас оптимизмом. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано такое у вас настроение. А с близкими, родными здесь, даже, может быть, с людьми, с которыми вы в прошлом пересекались. Ну а также усталость после веселья, потому что это какое-то застолье в тесном кругу, у кого-то повод порадоваться, это тема сюрпризов, подарков, может быть, вы устанете, да, вот то, что нужно будет и стол накрывать, позаботиться, создать атмосферу особую. Также здесь вполне возможно нужно будет уделить внимание своим детям и внукам, у тех, у кого они есть. Далее смотрим, что стучит, то есть уже близко, но в течение месяца у вас произойдет. Королева жезлов. Королева жезлов, знаете, яркая, импозантная женщина, у которой карьерные амбиции стоят на первом месте, чувства на втором. Женщина не сидит без дела, всегда очень деятельна, может организовать любое дело, предприятие, общественное движение организовать, повести за собой, и в целом с ней очень интересно. Она убедительно может выражать все свои мысли и эмоции, может давать советы, подсказки. Часто бывают у нее темные, рыжие волосы или зеленые карие глаза. И вот такая вот очень страстная, решительная, импульсивная женщина. Ну, буквально, может быть, у нее темперамент холерика, вы будете с ней контактировать. Это может быть близкое лицо для вас. Давайте посмотрим характер взаимодействия с ней. Ну, смотрите, это любовь, это даже может быть тема застолья, если это бизнес, это сверхприбыли, сверхобороты, что-то очень хорошее войдет. Это могут быть и новости, и вести, и покупки какие-то, потому что у вас вышел туз кубков, а это полная чаша. Так что у кого-то начало любовных отношений, у кого-то активизация имеющихся, вы сделаете все, чтобы ваши отношения, конечно же, наполнялись. Здесь эмоциональное влечение, эйфория, тяга к человеку, знаете, вот голова кругом. У кого-то новый виток в отношениях, да, то есть вы сделаете все, чтобы ваши отношения улучшались. Взаимное такое вдохновение, взаимопонимание. Замечательно. Кстати, вот тема застолья здесь тоже может быть. Знаете, посиделки такие приятные. Смотрим на пороге. Я напоминаю, что карты всегда показывают очень яркие моменты. Да, вот такие как негативный характер или позитивный. И вот на пороге через 2 месяца давайте посмотрим. Паж кубков, смотрите, ну, во-первых, это молодая энергия, это могут быть для кого-то друзья, для кого-то рождение ребенка, у тех, у кого дети, они потребуют больше
большего внимания, заботы с вашей стороны, передача вашего опыта младшему поколению. Но Паж кубков, конечно, это новости от родных и близких, это характер проявления таких доверчивости, да, искренности, вот таких черт характера. Это могут быть для кого-то друзья или молодые коллеги. Но вы, знаете, вот вдохновенно себя будете настолько ощущать. Ваша задача похвале слишком не доверять и чересчур не откровенничать там, где это не нужно совершенно. Особенно это касается тех, кто молод еще. Давайте посмотрим, с кем и с чем все-таки Паж у нас связан, да, потому что здесь жест дружбы, может быть, какое-то приглашение очень интересное. Давайте будем смотреть, с кем и с чем связано. С императором, посмотрите, еще раз император выходит, то есть это некая знаковая фигура для вас. Даже для многих это действительно отец семейства. В общем, такой сильный, умный мужчина, авторитетный в ваших кругах, к которому вы с почтением относитесь. Это может быть отец для кого-то, дедушка, может быть старший брат. Человек, который может и в жизни занимать действительно какой-то важный пост. Либо здесь событие какое-то, да, связанное именно со старшим членом семьи. Ясно одно, что здесь разное поколение, и взрослые, и молодые, и будут действительно контакты такого хорошего свойства. Давайте теперь взглянем. Конечно, здесь дисциплина, контроль, приведение, как говорится, в порядок темы отношений между старшими и младшими. И на дороге давайте посмотрим, что будет через 3 месяца ваше будущее. У нас здесь старший аркан, это карта суд, страшный суд. Ну что ж, это кармический, кстати, аркан, то есть вы уже через 3 месяца пройдете какую-то кармическую ситуацию, кто-то в сфере личных отношений, у вас будут все шансы вот изменить свою личную жизнь, шанс загладить ошибки, восстановить гармонию на определенном уровне, улучшить, возобновить отношения, вернуться к прежним или перенести ваши отношения в другой какой-то формат, там, где не будет места старым обидам. То есть судьба вам даст некий шанс второй, и не упустите его ни в коем случае. Но в целом аркан мне говорит, что вы одаренный человек, используйте все свои способности, таланты там, где это нужно. У вас шанс начать новую жизнь. Это карта возрождения, тогда, когда вы как птица Феникс возрождаетесь из пепла, у вас открывается второе дыхание. У вас, как бы, знаете, пробуждение такое. И вы от кого-то, от чего-то можете вполне себе освободиться. При этом вы не только получите какие-то результаты и какие-то мечты осуществите, вы еще вместе с тем подведете какие-то итоги. То есть жизнь ваша может действительно принять какой-то новый абсолютно оборот, в котором откроются абсолютно новые какие-то двери. Где-то от кого-то, от чего-то вы избавитесь и почувствуете свободу. Давайте посмотрим, с кем и с чем это связано. Кто-то может к прежним делам, проектам вернуться. С некой женщиной, да, действительно, это сфера отношений ближе всего. Потому что императрица – это женщина, которая реализовала себя как мать, жена и хозяйка. То есть у кого-то отношения будут улажены. То есть вот если было какое-то напряжение, оно спадет. Ну и в целом будет у вас изобилие какое-то, плодородие, процветание, приобретение чего-то в дом. В общем и в целом здесь все прекрасно идет у вас в сторону лучшего. И пришло время посмотреть на сегодняшний день для вас совет. Как нужно поступать. Снова императрица. Посмотрите, какая мистика у нас, да, здесь выходит. Но императрица, что вам нужно делать? Вам нужно научиться наслаждаться тем хорошим, что у вас в жизни было и есть. Перестать концентрироваться на негативных каких-то моментах, да, то есть наслаждайтесь счастьем, сохраняйте внутреннюю гармонию, сумейте вовремя позаботиться о себе, о своей семье, затевайте новые какие-то дела, не бойтесь, то есть получайте результаты, и они обязательно будут. Вам нужно соглашаться на брак, если у вас действительно начало новых отношений у кого-то. И карты у вас здесь благоприятные, все будет хорошо. На этом я заканчиваю. Пишите, пожалуйста, как для вас проигрывается этот расклад. Желаю вам всего доброго, дорогие мои. До встречи.